Это камин, тут Санта-Клаус будет вылазить. Всем привет! Значит, у нас была задача как-то оформить камин. Вот, он раньше был просто покрашенный, но стала задача, когда мы уже на стены нанесли лаву. Она у вас, видите, такая вот светленькая, симпатичная. Низ камина, собственно, сделан из, как он называется, короче, это дикарь. Ну, натуральный камень. Вот. И нужно было как-то облагородить камин, чтобы это было что-то похоже и на камушек, и вроде как на мрамор. Вот. Но в то же время, чтобы это не была холодная венецианка, да, то есть какой-то вот такой вот схожий эффект как бы с скалистой поверхностью. Вот. И было принято решение сделать это из кальк-декора, это известковая штукатурка фирмы Файдаль. Ну а теперь давайте по порядку, как это сделать. Значит, изначально первый слой нам нужно было нанести, смоделировать какой-то рисунок. Вот здесь можно даже увидеть такой вот характер темного как бы вкрапления. Это мы не вмешивали сюда никакой цвет, это проявляется та фактура, которая была нанесена на первом слое. То есть первый слой мы наносим, мы использовали Antique Decor Maxi, это обычный акриловый мармарин. Вот. Наносится он, формируется некое подобие там диагональки, вот, чуть-чуть приглаживаем, да, чтобы просто не было острых выступающих как бы моментов, вот, и даем ему высохнуть. То есть немножко пригладили, он высыхает. Все, то есть это у нас основа, вот, на которой уже будет следом наноситься мелкозернистая шпаклевочка, это Calc Decor Mini. Вот, он очень похож по своей структуре на обычную шпаклевку, да, то есть зерна практически нет. Вот, это позволяет его выгладить до состояния там гладенькой-гладенькой, практически как мрамор. Вот. Мы использовали несколько цветов, основа у нас, соответственно, белая, а дальше мы использовали коричневый и чуть-чуть буквально добавили такого серенького, темно-серого цвета. Вот. Наносится простейшим образом, то есть мы нанесли кусок, допустим, белого, взяли на шпатель чуть-чуть коричневого, добавили коричневого, немножко черного, опять же белого, то есть по сути делаем как бы такую мозаичку. И все это затем начинаем выглаживать. Вот. И выглаживаем до того состояния, пока он не станет блестеть. Вот. Все это выровняли, выгладили, отполировали, и уже следом можно нанести воск. Воск мы наносили Perfect, это пастообразный воск той же фирмы Фейдл. Вот. Наносится при помощи кельмочки, опять же нанесли, тонким слоем наносим, то есть чтобы не было каких-то там излишков вот, большого количества воска, потому что он желтеет. Вот, поэтому надо наносить его тоненьким слоем на сдир, и затем при помощи можно ветоши, можно той же кельмы. Если большие объемы, можете, допустим, использовать полировочную машину. Да, то есть воск немножко подсох, и уже при помощи какого-то там инструмента его нужно отполировать. И получаем вот такой вот довольно-таки симпатичный эффект.